Героям Шаноны гости, шаноны полицейские, шаноны жители Тернополя. Для меня большая честь, что сегодня я представляю новых полицейских. Представляю региону, которая вырастила очень много героев. Мои дорогие друзья, я родилась и выросла в стране, которая очень хорошо знает, что такая война. Я знаю, как растить, как матери растят героев. И я желаю всем вам, чтобы эти молодые ребята стали вашими героями, защитниками. Защитниками, потому что так положено. Они служат Родине. Я желаю, чтобы эти молодые ребята, которые пришли служить в полицию, стали новой Украиной. Почему? Потому что наши герои пали для того, чтобы у нас была цивилизованная, красивая, хорошая, процветающая страна. И мы должны работать все вместе. Я желаю, чтобы они защищали Родину так, как вы этого хотите. Я желаю, чтобы они защищали вас, как вы этого желаете. И я желаю, чтобы они были честными, настоящими полицейскими, для которого самое главное – это Родина. Да, мы солдаты своей страны. Да, мы полицейские, и мы знаем, как защищать Родину. Виталий Тернополь, для меня большая честь, большая честь, опять говорю, представить этих молодых ребят. Мы этого ждали, я этого очень сильно ждала, и я думаю, что они обязательно оправдают целость надеждой. Я буду для этого делать все, мы будем делать для этого все чтобы и они будут для этого делать все. Цель наша страна. И она обязательно будет счастливой и свободной. Слава Украине!